вами Артем, и я хочу вам показать свой кошелек. И вы, наверное, уже подумали, что он будет вот такой. Все-таки не такой, а вот такой у меня кошелек. Видите, тут надпись, но не переворачивайте, он перевернется. Ну, вот такая. Вот мой кошелек. Там я накопил уже 1000 там с чем-то или 700 там с чем-то. Но покажу вам дальше. Вот, я такую игру нашел, но вы дальше сами поймете, как она называется, от компании For The Games, типа кузница игр. Вот она так называется. Можно в мультиплеер другом. Карту любую выбираете, но я выберу вот такую. Сейчас. Подождите. Нажимаем тут и начать. Устраивайте как удобно. Типа вот такая игра. У меня не загружается, но должно загрузиться. Либо у меня от него и работает. Точно лагануло. Короче, вы дальше сами. Тут можно забирать оружие, покупать его. Можно в разных режимах. Ну, например, обезвреживать, играть. Только не советую вам зомби играть. Они очень быстрые. Если вы знаете нычки, тогда вам лучше поиграть в зомби. Тут еще захват флага есть. Ну, всякое разное. Что вам еще показать-то? Ну, не знаю. Всем спасибо, всем пока.